Buenas noches a todos. Iniciamos la conferencia después de este partido, Bolivia contra Rusia. Iniciamos con las preguntas, por favor, de la persona que lo reservó. Por favor, el micrófono. Добрый вечер, уважаемые друзья. Начинаем нашу пресс-конференцию после матча Боливия-Россия. Давайте начнем с вопросов. Muy buenas noches, mi nombre es Guara Arteaga, de Visión 360 desde Bolivia. Frente a rivales potentes en la parte física y compactos como Rusia, ¿cuál es la receta a utilizar en noviembre ante Corea y Japón? Buenas noches. Sí, bueno, obviamente nos hemos enfrentado a un rival que es muy fuerte, muy técnico y muy físico, y nos ha costado encontrar salida. Producto de ello hemos cometido errores justamente en nuestra creación. Han hecho un pressing muy bueno que nos ha costado, pero bueno, estos partidos son para sacar conclusiones, para ir mejorando, y obviamente analizaremos a Corea y Japón, que hoy han ganado a Paraguay y Brasil, y por lo tanto estamos hablando de selecciones muy fuertes en las que debemos trabajar y corregir lo que hemos hecho hoy y analizar a los rivales. Gracias. Был вопрос из Боливии. После такой встречи с таким очень сильным соперником, как сборная России, который показал очень хорошую физическую подготовку, очень хорошую тактику на поле, как вы будете работать, как вы выйдете против Кореи и Японии. Это те матчи, которые вам предстоят. Ответ главного тренера сборной Боливии. Доброй ночи, уважаемые друзья. Да, действительно, мы сегодня на поле встретились с очень сильным, очень мощным, техничным и хорошо физически подготовленным соперником. И для нас было действительно это очень сложным. То, как мы играли, можно сказать, что мы совершили ряд ошибок. Российская сборная очень хорошо прессинговала. И такого рода матчи, они всегда очень полезны, потому что мы можем сделать выводы, мы эти выводы сделаем, мы поймем, как нам улучшить нашу игру. И, конечно, в преддверии матчей против Кореи и Японии, которые, соответственно, уже выиграли у Парагвая и Бразилии, нам нужно будет очень хорошо и серьезно подготовиться, потому что это тоже очень серьезные соперники. Пожалуйста. Рустам Шарфудинов, ТАСС. У меня один вопрос. В конце матча повреждение получил Энсо Монтейро, которого носили на носилках, но потом он на кромке поля сумел сам подняться. Насколько там у него было серьезно? Все ли нормально с ним? Hola, buenas noches. Me llamo Rustam Shrudinov de la agencia de TASS. Vimos que Enzo Monteiro tuvo una lesión, una trauma, pero luego vimos que estaba en el campo y pudo levantarse. ¿Cómo se encuentra y si la lesión es grave o no? Buenas noches, muchas gracias por la preocupación. Enzo está muy bien, es más, quiso volver a la cancha y no le habían informado que ya hicimos el cambio, pero él está en muy buenas condiciones y seguro que lo tendremos o que volverá perfectamente a su club. Gracias. Добрый вечер. Большое спасибо за вашу заботу, спасибо за такой вопрос. С Энцо все замечательно. Он даже хотел уже во время матча вернуться на поле, потому что он не знал, что мы его уже заменили. Его состояние очень хорошее, и он очень скоро вернется к игре в своем клубе.
Здравствуйте, Андрей Дзюба в прогнозе.ру. Вы довольно лестно отозвались об игре сборной России. А на какое место она претендовала бы, если бы выступала в южноамериканском отборе на чемпионат мира? Hola, buenas noches. Me llamo Andrei Tsuba de al medio Prognosi.ru. Usted habló muy bien, evaluó muy altamente la selección rusa. Entonces, ¿qué puesto ocuparía en la eliminatoria para el Mundial en Sudamérica, en su opinión? Rusia sí jugaría en Sudamérica. Sí. Bueno, creo que hay muy buenas selecciones en Sudamérica. Hay jugadores que en la mayoría de los países juegan en grandes ligas europeas y es bastante difícil. Pareciera que la eliminatoria sudamericana es fácil, pese a que tenemos varios o una buena cantidad de cupos, pero creo que está en un gran nivel Rusia. Creo que podría competir para poder estar, por supuesto, en un mundial, tomando en cuenta que de 10 selecciones normalmente Sudamérica tiene 6 plazas, pero también, insisto, hay selecciones como Brasil, Argentina, Uruguay, Colombia, Ecuador, y por ahí estamos detrás peleando entre Chile, Perú y Bolivia una plaza, pero creo que Rusia tendría muy grandes posibilidades en Sudamérica, por supuesto, de obtener mundial. Большое спасибо за вопрос. Да, вы спрашиваете, какое место заняла бы российская сборная, если бы играла в Южной Америке. Вы знаете, у нас очень много хороших команд, очень много мощных, сильных игроков, которые играют в лучших европейских лигах. Так сложно ответить на вопрос, какое место заняла бы сборная России, но очень точно тот высокий уровень, который есть у российской сборной, он позволил бы, по моему мнению, выйти из группы и принять участие в чемпионате мира. Конечно же, если бы Россия играла в Латинской Америке, ну вот, например, из 10 мест, из 10 сборных, 6 мест в Южной Америке всегда заняты самыми сильными сборными нашего континента. Это Колумбия, Уругвай, Эквадор, Аргентина, Бразилия. И вот остается еще одно место, за которое постоянно сражаются Чили, Перу и Боливия. Я думаю, что если бы российская сборная играла в Южной Америке, то у нее были бы прекрасные шансы на то, чтобы получить путевку на чемпионат мира. Добрый вечер. У меня два вопроса. Один, если можно, по игре, а второй не по игре. Вот общий вопрос. Но по игре вопрос у меня, что там произошло после первого гола, когда вы там жестикулировали, ваша вся скамейка была недовольна там арбитром, решением, что там было? Hola, estimado señor Oscar. Tengo dos preguntas. La primera pregunta es una pregunta general sobre el juego. ¿Qué pasó ahí después del primer gol? Porque nosotros le vimos gesticulando y todo el banquillo de Bolivia estaba insatisfecho con la decisión del árbitro. ¿Qué pasó en este momento del juego? Sí, bueno, por un lado creo que nos dormimos en el lateral y por otro lado tuve la sensación de que la pelota salió por donde estaba yo y se sacó unos 7, 8 metros más adelante y nos agarró distraídos. Mi reclamo era porque sacaron ventaja sacando el lateral mucho más adelantado.
pero bueno, al final, más allá de que puede haber sido un error del juez de línea o del árbitro, el pedir que se saque de donde había salido el balón, más allá de eso creo que el error fue nuestro en distraernos en esa jugada. Eso. Да, то, что касается этой ситуации, я как раз стоял непосредственно в том месте, когда мяч закатился. Мне кажется, что он закатился в бок, около боковой линии, он был слишком далеко, и мы отвлеклись на этот мяч. Нам казалось, что не было правильным решение судьи или бокового арбитра в данном случае. Ну, мы просто отвлеклись, и мне кажется, что на самом деле это и была наша ошибка. Нам не нужно было отвлекаться на то, где был мяч, причем всем. И еще один вопрос у меня второй. Вот у нас был чемпионат мира в Москве, вы, наверное, помните, и были команды Перу и Чили выступали. Мы эти команды хорошо знаем, и сейчас они опустились прямо на самое дно здесь в отборочном цикле. Можете хотя бы два слова сказать, что там происходит, смена поколений или что там вообще вот с этими командами? Pues la segunda pregunta, ustedes recordarán el Mundial de Moscú. Allí, bueno, de este mundial recordamos perfectamente a los equipos de Perú y Chile, los conocemos muy bien, pero actualmente cayeron, si se puede decir, al fondo. ¿Qué está pasando con sus selecciones? ¿Es por cambio de generaciones? ¿Por qué están en tan mal estado? Sí. Tenemos que decir que lo que me corresponde es hablar un poquito más de nosotros, y cuando nosotros asumimos la selección boliviana, la asumimos en la 7ª fecha de eliminatorias y con solo 3 puntos por debajo de Chile y Perú. Hicimos un cambio generacional, que es el que ven ahora, que es un plantel muy joven, y pudimos sobrepasar a Perú y Chile. Creo que desde mi humilde punto de vista, creo que Perú y Chile necesitan también un cambio generacional. Han tenido generaciones de grandes jugadores que los han llevado justamente al Mundial, pero que ya estas selecciones creo que necesitan una renovación. Да, я понял ваш вопрос, но сегодня я здесь для того, чтобы говорить о своей сборной, о сборной Боливии. То, что касается нашей сборной, когда мы только начинали, мы отставали на 3 пункта, на 3 балла от Чили и Перу, то есть мы были в рейтинге с точки зрения выхода в чемпионат мира ниже их. Теперь мы произвели определенные изменения, у нас произошла смена поколений игроков, у нас сейчас более молодой состав, поэтому мы поднялись в рейтинге уже выше их, и действительно у сборных Чили и Перу у них были великие игроки, эти сборные выходили в чемпионат мира, но сейчас им нужно проводить обновление поколений. Gracias. Vamos a terminar esta rueda de prensa. Les agradecemos a todos su asistencia. Como siempre, es un placer estar acá en Rusia. Muchas gracias. На этом мы заканчиваем пресс-конференцию. Большое спасибо за то, что пришли. И, как обычно, хочется сказать, для нас всегда огромное удовольствие быть в России. Спасибо. Чао.